Смотри, даже через. Здорово, как дела у тебя? Как ты? Как Парк, нормально? Без матов. В танке. Тихо, тихо. Є близько, матрі за п'ятдесят від мене, бачиш один? Ой, так, коса же починався. Добро там!

Шахта! А ну скорее пару Да что? Да вот опять поймал подарок гад То Это осколок? Да, осколок. Прокладывали там минами арто еще хлебка там все выкуривать Ну расскажи, что сегодня было Что сегодня было? Сегодня подошли на дистанцию контакта и вязались в контакт. С той стороны пошла поддержка арты, мины и танк там передвигался. Менялся позиция, очень сложно его было засечь. И вот они прорабатывали методично, там буквально метр за метром, метр за метром. Сейчас вернусь на исходной позиции, перегруппируемся, двинемся. Я к настрей взял. Да отличный настрой, отличный. Сейчас перевяжемся. Соберем группу. Проверим снова снарягу, оружие, пополним боекомплект и двинем туда. Отличный настрой, Все парни хотят туда. Поскорее уже этот блокпост взять. Уже как заноза в заднице. А первый взят? Да, первый мы еще вчера отработали. Первый еще вчера отработали. Тяжелая война идет. Есть раненые, к сожалению, даже убитые. Однако я уверен, что это, наоборот, нам только должно придавать силы, чтобы мы еще сильнее стремились к победе, поскольку это наша победа, Украина. Она, она уже не забыла,